Вітаю на каналі Української правди. Це Лайф. Україна готує зрозумілий і детальний план закінчення війни, який буде готовий в цьому році. І тут йдеться про дипломатичний шлях. Про це сказав президент Зеленський. Та, яким би зрозумілим і детальним не був план миру чи можливий мир без дипло... воєнної перемоги, тобто перемоги на полі бою, саме про це поле далі буду говорити з ізраїльським воєнним оглядачем Іголем Левіним? Пане Іголю, вітаю вас! Так, да, привітствую. Почати хочу ось з цього відео. МВС показало відео збиття російського сторону «25». На Донеччині поцілив в нього розрахунок ПЗРК і ГЛА, 31 31-ї бригади Єс! Єс! нацгвардії. Ну і відео датоване 23 червня. Наскільки це пересічняна або непересічна подія? І чи можуть росіяни захищати свої су 25 Чи можливо вони більш обережні останнім часом? Ви спостерігаєте? Су – це штурма у них ще їх багато. Е, кожен раз катати нас новості прилітають. Относительно рядовое событие, все-таки какое-то время назад еще Су-25 Украина сбивала. Поэтому здесь всегда важно, когда такие самолеты да, падают, это летчики. У -у -у. Вот, потому что даже если машина абсолютно, только ну, рабочая лошадка, вот, летчика все равно готовит долго. Даже если вы готовите летчика, ну, плохо, ну, скомкано, это все равно долго выходит. Ну, там, урезанный курс, меня полгода может занимать и так далее. Вот, поэтому, если, например, мы говорим про фронт и про обычные, вот там, линейные войска, да, у России много есть мяса, им не жалко людей, они могут зэков посылать там и так далее. Вот, поэтому тут очень важно именно выбивать железо, да, выбивать там С300, С400, вот эти все их да ЗРК, какие радары, да, системы РЭП всякие, всевозможные, да? командные пункты, да, какие выбивать технику дорогую, всякие такие вещи. Вот, то есть нужно упор делать не на живую силу, а именно на, на технику, когда речь идет про фронт то с авиацией полностью наоборот. Да, конечно, выбивать самолеты надо, есть именно такие тоже редкие машины, как те же А-50, которые штучные фактически, их нужно выбивать. Вот. Но когда мы говорим речь идет про фронтовые, вот, ну, фронтовая авиация, да, вертолеты и эти, и самолеты, то, конечно же, в первую очередь это летчики. Недавно, кстати, новость прилетала, что у них там вертолет очередной упал, вот, Сейчас не помню, одну из них, у них там много падает, но один, где он у них сам упал в России, а второй, который у них разбился, когда он полетел, украинский, как раз безэкипажный катер, вот охотится. Так вот, в, в, в двух случаях там было несколько летчиков, вертолетчиков, которые погибли. Вот это самое важное, это самое крутое. То есть, то, что там с вертолет, ну не знаю, какой-нибудь там вертолет они могут, не знаю, тоже Северной Кореи там, да, купить обратно, там, эти советские вертолеты какие-нибудь там, да, Ми, вот, а вот летчик они не купят, вот, летчик это важно, поэтому, да, когда такие видео появляются, всегда хорошо то, что и вопрос, что с летчиком, разбился, не разбился, ну, тут такая высота, что-то я не думаю, что тут можно катапультироваться то, как -то пультироваться, спастись. Прошу вас прокоментувати ситуацію на фронті. Загалом, ну в першу чергу, йдеться про цю трасу, яка на Покровськ, до неї наближаються росіяни і часів Яр, ну і власне, Харківщина, Вовчанськ, вуличні бої. Чи ви бачите якісь радикальні зміни зараз на лінії бойового зіткнення? Чи ні? Глобально, стратегічно, стратегічна смертю ваш фронт стоїть глобально, якщо ми дивимося на всю Україну. Потому что на тактическом уровне где-то продавливают, да, они реализуют свое преимущество в количестве. Мы про это раз много, мы про это много говорили, ничего не меняется. Вы можете меня это спросить через неделю, через две, через три. Вот, их количество будет больше. Э -э, с учетом мобилизации, с учетом, допустим, новых людей, которых нужно еще подготовить, э -э, у вас никогда не будет людей больше, чем у них. Э -э, ваша разведка озвучила цифру в полмиллиона. Ну, именно на фронте, который, который именно на территории, оккупированной территории находится. Может ли Украина создать, допустим, что было не 500 тысяч, а 600 тысяч именно солдат на фронте? Мне не видится это реальным. Мне кажется, ваше руководство тоже это прекрасно понимает. Поэтому русские просто пользуются преимуществом своим вот, в количестве сил и продавливают, в том числе вот у, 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 упомянутое ваше вот, направление вами. Вот, поэтому глобально вот на стратегическом уровне ничего не меняется, на тактическом уровне то тут и там они да, продавливают, они медленно засыпая вот мясом, да, занимают там, тут, тут полпосадки, тут еще 100 метров. А на тактичному рівні переломити ситуацію щось може, що потрібно силам оборони, чи тут йдеться про зброю, чи про живу силу, щоб власне зупинити і можливо на 100-200 метрів рухати у зворотньому напрямку. Знаєте, от, бувають дуже універсальні прості відповіді. і от, можна завжди відмахнутися простими відведеннями. Наприклад, можна помінути генерала залужного, який говорив, що потрібно зобретення Пороха. Ну какое-то изменение, да? Это цитата прямо. Можно сказать поэтому вот э, вас меньше, вот э, ничего кардинально не меняет ситуацию. Нужно что-то ну, вообще ну, такое вот абсолютно новое, да, абсолютно новое направление. Вот и тот, кто сможет этого добиться, вот тот сможет поменять ситуацию на всех уровнях, вот и тактическом, оперативном и стратегическом. Вместе с тем можно, конечно же, искать не простые ответы, а более сложные. Вот более сложные нужно искать, смотреть на уровне тактическом на уровне точнее Господи не тактическом на этом на смотреть на местах то есть людьми которые там непосредственно находятся я же там не нахожусь потому что там кровском направлении но вы можете смотреть что делает враг мы можем обратить внимание что он постоянно всегда сейчас вот атакует именно особо делает такой напор своих сил во время ротации когда у вас подразделение проходит в ротацию и в чем нюанс, когда происходит ротация? Ну, помимо того, что те, которые уже знают участок, куда уходят, приходят новенькие, тут есть несколько моментов. Первый момент, то, что это не секрет, об этом все говорят на всех уровнях у вас, это то, что у вас нет стопроцентного комплекта у всех бригад. Бригада не комплектована. То есть у вас как бы э, на бумаге бригада меняет бригаду, но по факту, допустим, там, полтора батальона меняют полтора батальона, по факту. Теперь вопрос, как относятся к этому генералы, они относятся к этому, что вот эта бригада меняет бригаду, или смотрят конкретно, вот действительно, кто реальное количество сил, которое меняет. Почему это важно? Это важно потому, что от бригады к бригаде у вас разнятся эти цифры где-то не комплект может быть 50 процентов половина а где-то не комплект будет и выше а где-то может возможно и меньше вот поэтому это уже то есть то есть к чему это все это к тому что это компетенция конкретно на всех вот уровнях комбаты комбриги да дальше эти направления до да, командующие вот и до самого высокого уровня такими вещах но тут увидите мы попадаем в ловушку потому что скажем все что выше ком командира батальона они должны заниматься такой вот макро менеджментом они должны до уровня количества людей то есть нужно понимать, что для того, же, для того же, Сырского или там, для командующих вот, групп вместе, да, бригад, у вас нет дивизии, но эти округа, направления, вот, э -э они смотрят на подразделения как на единицы, то есть бригада. А так как у вас не, не докомплект. То есть это выражается ну, на большой вопрос, а что действительно представляет из себя бригада. Ну, к слову, кстати, и у русских похожая проблема, у них тоже где-то бывает часто недокомплект, вот, им давно уже точно нужно провести мобилизацию, вот, их армия хоть и больше, вот, но тоже у них неполный, неполный комплект, у них тоже с этими сталкиваются с этими проблемами. Вот, поэтому русские атакуют, когда у вас ротация. И вот, как я сказал, первый момент – это недокомплект, второй момент – когда одна бригада сменяет вторую, должны быть еще как бы третьи какие-то силы, не обязательно бригада, но хоть в каком-то формате, там, не знаю, батальон специальный, ну, полнокровный, максимально полнокровный, на 80% укомплектованный, который занимает участок где-то рядом для того, чтобы охранять, как охранение, охранять смену сил. Ну, в оперативном искусстве такое есть. Но о чем это нам говорит? Что вам нужны еще, еще, силы, еще батальон. У вас настолько страшная война, что у вас бывает такая ситуация, когда у вас просто нет, нет где-то лишних сил, ну, лишних. Просто нет. Вот. Или где-то некомпетенция, или где-то, например, ну, фатализм, то есть люди устали, усталость тоже такое есть. Сейчас не просто так же у вас несется вот, сменные чистки, вот, Содоля сняли, убрали, да, после того, как Кратевич да, на него написал. Вот. Ну, то есть, вы лучше меня знаете, вот все, что это все, весь этот климат, который сейчас существует. Но он же не появился бы на пустом месте, если бы не, не было какой-то основы. Вот, основа а под этим всем, что ваша архисложнейшая ситуация в том, что вам приходится оперировать меньшими силами. Можно сказать, хорошо, меньшие силы, да, ты просто где-то занимаешь оборону и более там, серьезным точным оружием уничтожаешь джавелины, да, какие-нибудь там ракеты, вот, и дроны, э, FPV и так далее, врага. И врага больше, и он благополучно уничтожается, который наступает. И это действительно так. Но, когда происходят такие моменты, где никакой FPV ему не поможет, как ротация, FPV не может, вот, дрон или какие нибудь наземный сухопутный дрон, где вы действительно большие мастера ясы в этом деле. Вот и сейчас в многих вопросах, связанных с дронами, вы впереди планеты всей, без капли иронии. Но никакой сухопутный маленький дрончик или какой-нибудь FPV не сможет обеспечить охранение сил, когда у вас происходит ротация одной бригады и другой. И когда у вас происходят вот такие ситуации, когда русские начинают давить именно в этот момент, на этом участке, и может произойти какие-то вот... Опять же, на, на, на тактическом уровне нехорошая вот, ситуация, когда враг продавливает каких то участки. Опять же, это не стратегическая глубина, у них откуда куда-то это, но потихонечку, поэтапно, медленно, да. 100 метров плюс 100 метров плюс 100 метров уже полкилометра. А где полкилометра, через месяц будет еще один километр. И вот они еще один километр заняли. А потом еще один километр. Это так вот, такое ползучее, медленное вот, наступление. Ну, уже много раз про это было сказано. Эстонский генштаб назвал это тактикой амебы. Да? Медленно такое просовывание своими тельцами, щупицами. Ну тобто, якщо спростити, резюмувати, то нестача живої сили е, наша проблема. Але okay. ну, я зрозумів, що проблема ширше. Конечно, но опять же, я как уже сказал, недостаток живой силы он может нивелироваться, как бы, технологиями, как я сказал, как вот да, разделение стреляет, и так далее. Но когда происходят именно такие тонкие моменты именно тактического искусства, да, взаимодействия, например, ротация, да, вот это тоже вид тактического искусства. То есть, это должны одни встать в оборону, другие должны отойти. Отход это такой это вид, вид боя, отход, да, и так далее. Если, как я уже упомянул, батальон, который прикрывает, находится, это тоже вид да, боя, как, как рейд. Как атака, как защита это так все виды боя. Вот. Так вот, именно на оперативном искусстве, когда это происходит, у вас вот могут произойти такие проблемы, так как просто у вас банально меньше сил. И это нужно учитывать вашим военным, я думаю, на все доставить это упор. А не думать о том, что хорошо, два часа вбросим кучу денег там, в разработку искусственного интеллекта, и он все порешает, и мы сможем все решить. Военное искусство никто не отменяет. Даже когда у вас будут самые лучшие роботы и самые лучшие FPV, вот, кстати, СБС, да, силы этих бесплатных систем созданы, очень круто, это все очень классно. Это... Вы, по-моему, первый вообще на планете, кто создали такой типа род войск фактически, нигде такого нет, в Израиле такого нет. Вот. Но это все не отменяет оперативное искусство. Вот такие, как в кавычках, мелочи, потому что это не мелочи. Вот когда у вас должна произойти ротация двух подразделений, которые э, измотаны, которые устали от долгой войны и которые не докомплектованы до конца. Дякую, um, Financial Times пише, що США, Україна і Ізраїль обговорюють можливість передачі України восьми систем Петріот uh, додаткових, і йдеться нібито про ізраїльські системи, які вже списані. Це ПАК 2 Вони uh, простіше ніж пак 3 які зараз на озброєнні знаходяться. Um, про що взагалі вся ця історія? Чи дійсно є um, шанс отримати ці системи? Ізраїль, в принципі, ж не допомагає у воєнному плані Україні. При, при, этом ПАК-2, кстати, лучше в плане против авиации, против самолетов, чем ПАК-3. Вот. ПАК-3 это именно против ракеты. Вот. Поэтому не то, что как бы они проще, они просто лучше в, в, другом своей характеристике. Дай Боже, чтобы это оказалось вот, не слухи, чтобы действительно случилось. Еще когда в апреле была новость о том, что Израиль снимает с вооружения эти патриоты, Тогда есть такая организация «Израильские друзья Украины», вот, которой я помогаю. Вот, мы написали петицию где израильтяне подбирали подписи там тысячи десятки тысяч подписей вот о том чтобы передать их украине эти патриоты вот и более того мы написали письмо в офис министру обороны нашему галанту вот. не знаю конечно лично читал мы конечно да или нет или хотя бы кто-нибудь из его помощников может быть читал вот да это бог чтобы кто-то из помощников читал Ну, потому что э, это не осталось э, ну как сказать незамеченным то, -то есть вот э, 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 не безразличные израильтяне а вот выступали за то, чтобы их передали и если действительно сейчас идет этот разговор и там с опорой с опорой на пять источников говорят что были прямые переговоры между Киевом и Иерусалимом об этом вот Тут, вот будет очень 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 круто очень классно вот так что как говорится держим кулаки чтобы это оказалось правдой там больше питание в том сколько наявных систем е в Израиле потому что я бачу информацию разную Четыре системы лишь, шесть, восемь, Олег Котков. Ну, в такой ситуации, редактор, что вы, я бы на вашем месте брал бы любое так. количество системы на вашей ситуации и две и три а тут питание в том, что есть TV7 про якипиши, Financial Times. Yes, ну, а yes, Есть, yes. и... yes. yes. но опять же, до восьми, как говорится. Вот. Но точно несколько систем точно есть. И самое главное еще, что есть ракеты прихватчики к ним. Ну, потому что Израиль довольно мало использовал Петриот, он, Ну, Израиль даже разрабатывал свою линейку как бы, систем, всевозможных, многоуровневых и так далее. Поэтому это не только сами системы, это еще к ним есть сами ракеты перехватчики TV, что Південної Кореї повідомило, що Північна Корея відправить інженерні війська на окуповані території України. Про це власне експерти висловилися дуже скептично. Навіть якщо відправить, це нічим не допоможе росіянам і навряд чи власне відправлять. А яку зброю Північна Корея може надати Росії додатково до того, що ми знаємо, і допомогти, окрім інженерних військ зброю чи конкретно, послати війська. Не-не, вот зброю, ну, ну и, и войска прокомментируйте. Ну да, конечно, что не бывает, войска, это именно войска. Не, а в, плане оружия, в плане оружия, смотрите, у них все есть. Это же как бы соц бывшие, вот Там есть все, как бы снаряды, танки, что угодно. Вот запчасти, да, там стволы к орудям, например. Угу. То есть знаешь, что их надо менять. Тоже часто считают артиллерию, но, но забывают, что нужно что-то менять. Кстати, у танков тоже нужно стволы и так далее. Вот, у них это есть. Вот, поэтому запчасти всевозможные, да, для, для этих всех танков, там, Т-62 какие-нибудь, все эти, вот, все эти линейки, да, Т-шек, да, которые, ну, российские, советские, все это тоже у них есть и так далее. А, а, это а, огромный, понимаете, Северная Корея – это огромный такой вот супермаркет советского оборудования военного. Вот, поэтому если вам нужно что-то советское вот туда, какую-нибудь там уникальную запчасть, которая в России сама уже не производится, вы ее можете найти в Северной Корее, которая гипермилитаристская и все это вот штамповала все эти годы, до сих пор штампует вот там все эти фабрики военные и так далее. Вот. Поэтому нет, в этом плане их выбор большой. Мы видели уже и снаряды, и ракеты, которые использовали. Вот. Mm -hmm. И снаряды, и ракеты, и так далее. А вот с посылкой вот инженерных войск, которые пока только на уровне слуха, не было подтверждения. Вот, кстати, ни Пентагон не подтверждал Некоторые СМИ писали. Вот тут ничего тоже удивительного нет. У них довольно сильная инженерная школа. То есть сама северная Корея вся перерыта. У них там есть туннелей, коммуникации, в том, вплоть до того, что у них есть в горах аэродромы целые оборудованные. Вот. Поэтому все, что касается как раз вот этого все там, на оккупированных территориях еще больше перерыть, еще больше создать там, коммуникации, да, вот на фоне того, что вам передают уже помимо GMLRS, это еще и атак МС, да, и так далее, и, немало, мы видим, по, по ударам по Крыму, вот, для того, чтобы создавать там, командные пункты глубоко под землей, например, вот. ну, чтобы они были не где-то в глубине России. Вот, а ближе в том так называемом зоне СВ, как они называют вот туда, ближе, например. То есть, да, инженерия у них сильная, вот и все, что касается, да, все прерыть, превратить в муравейники гигантские, они это умеют. Але ж это будет означати оголошение войны в Украине. Я маю на виду, что Украина будет воевать и с Півничную Кореей в, в таком разе. Ну, как, ну, как бы вы, вы и России войну не объявляли, вообще как бы официально не знаю. Как бы. Смотрите, ну вот Беларусь, например, наоборот, Россия не объявляла вам войну. Ну, то есть, как бы война тут не объявлена. Так, так, так. Вот. Не знаю, вот с Беларуси вы, воюете, но с точки зрения, опять же, формального международного права, да, если вы берете даже этот статут ООН, что такое агрессор определение, то есть определение агрессор. Он же запрещает воевать, он то есть, должен объяснить, что кто, кто, является агрессором. Так вот, государство, которое предоставляет свою территорию для нанесения ударов или прохода войск третьему государству, он является соучастником агрессии, тоже агрессором. То есть Беларусь тоже государство агрессор, но не только Россия. У вас вроде бы из Беларуси не оборваны даже диплом, поправьте меня, но по-моему, не оборваны дипломатические отношения даже. Так. Вот, ну так. Почему что-то должно поменяться? Вот. Если в Москве не объявлена война, почему на Корее объявлять войну? Добре, а на нашому каналі на каналі Української правди в Ютуб вийшло інтерв'ю із командиром батальйону К 2 54-ї окремої механізованої бригади Кирилом Вересом. Я хочу його процитувати. Ситуація на фронті не дозволяє говорити про те, що Україна переможе у війні ближчим часом. Втома трошки недовіри, не така вже мотивація, як у 22-му році. Особовий склад уже інший. Дуже демотивуюча історія. чути таке від комбата. Как вы поясните, вы сгодны с ним, или нет? Слушайте, вы знаете, я бы не сказал, что она демотивирующая. Я у себя публикую интервью с ним, вот слежу за ними и так далее. Потому что, ну, гражданский хочет слушать постоянно, знаете, вот какие-то ну, там приятные да, новости, вот что все хорошо, вот всех побеждают, вот враги бегут, сверкая пятками. А, вы знаете, есть люди, которые профессионально работают, им нужен э, утром, вы знаете, какие то вот чашечка кофе, чтобы получить заряд энергии. Кому-то нужно как бы немножко доза зрады, чтобы получить заряд энергии. Чтобы ну, понять, как холодный душ такой, чтобы понять, что вот нужно сегодня, пардон, ебошить. То есть нужно сегодня работать весь день, потому что все плохо. То нужно делать свое дело там, в плане асимта, в плане разведки, в плане артиллериста, в плане, там, не знаю, программиста, в плане дроновода, в плане командира, неважно. Вот, чтобы не расслабиться, а весь день сидеть вот так вот с холодной головой и решать задачи. А армия – это решение задач. Вам есть задача, нужно решить чтобы решать эти задачи, сложные, потому что ну, военное дело – это сложнейшая, изматывающая вот такая штука. Вот. Э, нужно иметь холодную голову. И для многих вот зрада нужна, чтобы вот какая чашечка кофе утром ее принял и весь день ебошишь и эффективно. Да? И в конечном итоге у тебя там вот хорошие результаты. Вот. И у К2 хорошие результаты, да, эффективный батальон. Вот. Э, поэтому, наверное, вот, не просто так он эффективный. Она, наверное, aynı, там относится довольно холоднокровно и профессионально ну, к своему врагу. Добре, наостанок, прошу прокоментувати. Ну не стільки прокоментувати відповісти на запитання. Я просто цитату наведу. слова Зеленського, Україна готує зрозумілий детальний план закінчення війни, який буде готовий в цьому році. Напередодні говорилося, що за декілька місяців йдеться про дипломатичний шлях. Чи можливий мир без е, перемоги воєнним шляхом? Чи можливо перемогти воєнним шляхом до кінця року? Власне, чи Зеленський виключно з політичних міркувань говорить про дипломатію? знаете, эти вещи нельзя ни в коем случае разделять, потому что война – это продолжение политики насильственными методами. В каком-то смысле хорошо, что именно Зеленский об этом говорит, а не генералы, например, потому что он политик, и именно политики в конечном итоге заканчивают. То есть война – это инструмент, она не является самой по себе, да, как и армия, вот сама в себе. То есть она обслуживает политический эшелон выше. Вот. Именно политический эшелон ставит цели, решает, определяет, вот, достигнуты цели, не достигнуты. Они могут сейчас не достигнуты, и потом. Идеальный пример – это э, история с Карабахом, Азербайджаном и Арменией, когда Азербайджан признал, например, свое поражение, вот, но он не, не закончил эту историю. Он взял курс на 20 лет перевооружения, подготовки своей армии, чтобы взять реванш. И, конечно, в конечном итоге вернул в свою территориальную целостность. Вот. Это в призме было армии или политики? Политики. То есть это тогда династия как бы Алиевов, еще Алиев старший, потом Алиев младший, у них был именно курс о том, что нужно будет перевооружить, перевооружить армию как инструмент для того, чтобы потом в конечном итоге вот, вернуть целостность, территориальную целостность своего государства, изгнать захватчиков и так далее. Вот. Это просто все к чему? К тому, что не нужно ни в коем случае думать, что вот именно политики решили что-то одно, а на самом деле вот есть армия, которая как-то думает, и вот они хотят военным путем победить, и ей не дают. Да, это Россия вбрасывает такие информационные. Это. Все все равно закончат политики. Потому что, опять же, армия, она подчиняется политике. Это продолжение политики наследственными методами. При этом, какой план есть у офиса президента и у президента лично, вот, у меня такого инсайдов нет, да и быть не может. Это вопрос вообще политический, я не политолог. Вот, но, наверное, если ваши об этом говорят, наверное, у них какие-то соображения, они на пустом месте это говорят. Плюс не нужно еще забывать такие вещи, что это все публично заявляется. Возможно, что есть определенный элемент, там, если да, там, напустить дыму вот, для врага. Мы же видим, как Россия, например, говорит про политический уровень одно, делает другое совершенно. Вот постоянно. Но ну, это же как бы обман. Мы тоже самое видим, какие с европейцами и так далее. Тут нужно, это всегда рассматривать это, там, за чистую монету. Просто нужно понимать прекрасно, что э, в конечном итоге точку поставят в этой войне политики вот. А армия должна обеспечить наилучшие условия для этого как инструмент. Так в любой стране, в Израиле, где угодно, хоть американская армия, любая армия, как бы и так далее. Зараз умови України на полі бою програшні, ну стратегічно програшні, тому що нам потрібно вийти на кордони 91-го року року. Але ну так от, якщо говорити про якісь гіпотетично перемовини, вам нужні козирі. От ви потихонько їх получаєте. Та наприклад, те, що у вас появилась можливість стратегічні біді в глибину Росії, і ці можливості ростуть. Це козир, який ви умножаєте, як множитель сили. Вот. Вам нужно еще таких козырей. Надо много таких козырей вам еще. Чем больше козырей будет, тем больше вы сможете вот, говорить с позиции силы в тех или иных вопросах. Может быть, не во всех вопросах, но вы не будете абсолютной жертвой. Вы сможете диктовать о свои условия. Вот. Э, опять же, мы, мы, же не, мы, же не, знаем стратегическое видение. Есть как бы конкретно сейчас вот ситуация, а стратегическое видение у, у государства, верхушки. О том, что это стратегическое видение есть, говорит хотя бы тот факт, что западные партнеры с вами подписывают договоренности на 10 лет вперед. Они ушли торгаши. Они ушли, ушли торгаши, им очень важен как бы, ну, рыночек и так далее. Это все. Они бы с теми, кто знали, понимали, что завтра с Украины ничего не будет, вот, и они бы не подписывали, никто бы не бы такие риски, там, ни японцы, ни другие ни европейцы не подписывали бы с вами, и Рин Металл бы не входил бы в Украину, в свои мощности здесь, да, и так далее, раскрывая, если бы знали, что завтра вас не будет. Это говорит о том, что у вашей верхушки есть стратегический какой-то план. Я его не знаю. И это хорошо, что я его не знаю. Я надеюсь, что русские его не знают. Но это просто нужно понимать вот, зрителям, что он с большей вероятностью есть. Иначе не было бы всех этих подписаний всех этих договоров. А значит, и все заявления, вот, которые сейчас идут от Зеленского и так далее, они идут в рамках, видимо, этого стратегического видения, как мне кажется. Оптимистично завершу ему э, размову. Я, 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 я бы не сказал, что оптимистично, потому что пока существует Россия, война, не закончится. Не нужно думать, что если даже завтра будет как-нибудь договоренность с, с позиции силы, Пока есть Москва и Россия, любая, если это американцы даже там говорят, вам нужна будет сильная армия, война будет продолжаться в том или ином формате. Вот поки ви ні не докупируете свої території і так далі. Тому ні, я вні ставши оптимістична. Війна у вас з русскими що на очень довго к сожалению. Тут нічого оптимістичного, але наявність, наявність, ймовірно, наявність стратегічного плану це дуже добре, тому що багатьом здається, що його немає, і це соціологи підтверджують. І довіри інституціям і інституту президента в принципі у нас немає. Вона падає останні ну, часом. Я, я посилаю це я на центр Разумкова. Да-да, я, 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 я не социолог, но просто я, я, как я вырос в Израиле, хорошо знаю, как Израиль, я знаю, как Запад, как бы по отношению Запада с нами, да, с американцами, с Израилем, вот и так далее, вот, поэтому я просто хорошо знаю, что они не подписывали бы с вами такие договоренности настолько долгие, такие крупные, где большие капиталы вкладываются, деньги и так далее, вот, если бы они знали, что ну, завтра, завтра все, все тускло и все плохо. Дякую, ізраїльські воєнний оглядачі Галь Левін був моїм співрозмовником. Пане Галю, на все добре. А глядачам нагадую про можливість коментувати все це під відео. Тисніть вподобайку і підпишіться на канал, якщо тут вперше.